Всем привет, меня зовут Таня. Недавно мы переехали в деревню и делаю немного уютнее наш домик. В доме есть пристройка, и я хочу из нее сделать комнату для хранения инструментов и своих садовых принадлежностей. Отсюда вынесла все лишнее, смела паутину и мышиные ококухи. И чтобы комната не была такой мрачной, решила ее побелить известью. Краску не брала, все равно в будущем будем переделывать. За ночь побелка высохла, я приступила к забиванию гвоздей и прикручиванию все, что прикручивается. Когда-то купила в фикс-прайсе крючки, и вот они мне пригодились. Все прикручивала по этапу уборки. Смотрите, это наше до, а это после. Оставайтесь со мной, здесь будет еще много переделки, ремонта и жизни в деревне.